Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у Прайм Тайм. 26 грудня відбулася конференція трудового колективу комунального підприємства «Вжрео» з виконання колективного договору за 2016 рік та прийняття договору на 2017 рік. Сьогодні ми з вами підводимо ітоги. Работы нашего предприятия по выполнению обязательств и соглашений, принятых на предыдущей конференции между дирекцией и профсоюзным комитетом за 2016 год. А также рассматриваем вопрос принятия коллективного договора на 2017 год. В отчетном периоде дирекция направлялись дирекция значительные усилия на выполнение принятых обязательств, решение проблем, направленных на стабильную работу предприятия и сохранение трудового коллектива. Несмотря на все трудности, с которыми нам приходилось сталкиваться, коллектив обеспечил выполнение основных техническо-экономических показателей за 2016 год. С целью материальной заинтересованности работников на предприятии применяются доплаты, предусмотренные, коллективный договор, действует премиальное положение в пределах фонда оплаты труда, регулярно выплачивается премии к праздникам и занятые призовые места на предприятии. Я думаю, вы тоже знаете, что предприятия работают в тяжелых условиях, имеется задолженность перед поставщиками за полученные материалы и услуги. Но первоочередной задачей мы на первое место ставим это выплату заработной платы. Постепенно уменьшаем задолженность по налогу. На будущее будет более обратить на внимание на в технику безопасности, на средства индивидуальной защиты для каждого работника. И те работы, которые выполняются у нас и по кровле, и по высоте, и это. есть и, и, замечания, и пожелания работников. Объединение активно принимает участие в областных общественном смотре, конкурсе, состоянии условий охраны труда на предприятиях жилищно-коммунальных хозяйств. В результате слаженной и напряженной работы всего коллектива в нашем предприятии неоднократно прописывались призовые места. Постоянно в адрес дирекции поступают не только жалобы на нерадивых работников, но много, должен отметить, поступило писем от граждан, да, которые просят да, просит отметить хорошую работу и премируют работников объединения. В городских газетах также звучат слова благодарности. Таким э, публикациям и письмам жителей города и издаются приказы о премировании названных работников. И есть и люди, и выделяют свое время и вносят благодарность, пишут, приходят. Вот и на телевидении вот, мне тоже передавали и письма, приносили. Значит, не так все плохо, и все-таки правильно мы делаем и работу. И то, что мы делаем, ну, приятно, что люди это оценивают. Также хотелось бы сказать, что с момента введения действий новых тарифов на содержание жилого фонда по каждому дому, нашим нашем коллективе работа о предоставлении услуг согласно акту выполненных работ. И хочу сказать, как уже... Ждали программу сегодняшнего дня, вот уже готова, на предприятии внедрена программа по домового учета расхода и дохода дома. В 2017 году планируется для решения, решения действий предприятия. Это у нас восстановление оружейного хозяйства, усовершенствование сайта предприятия путем создания абонентного раздела Личный кабинет расширение видов услуг предприятия для населения и предприятий. Также, также, как я уже говорил, есть понимание и договоренность. Ну, будем расширять автопарк, модернизировать участки и расширять участки асфальтировки и кровли крыши есть направление, ведется работа сейчас и с населением, и объявления подаем. Так что на следующий год у нас большой объем работ намечается, поэтому люди нужны, квалифицированные для выполнения этих работ. Ну, заканчивая свое выступление, хотел бы отметить, что наш коллектив работоспособный, продолжает стабильно трудиться, несмотря на все сложности последних лет. К нами будут приложены все усилия для сохранения жилого фонда и содержания всего города в надлежащем состоянии. Также хотелось бы еще отметить, что КП вошло в список 15 лучших среди государственных и коммунальных предприятий Дмитровской области по результатам вообще государственного экономического рейтинга субъектов хозяйственного в номинации финансового показателей успешной деятельности в сфере комплексного обслуживания объектов за 2016 год и будет награждено золотым знаком рейтинга. Предприятию будет вручен официальный национальный сертификат державного предприятия Вороку» 2016 года. Ну и настенная медаль. Так что поздравляю весь коллектив с такой высокой оценкой нашей работы. Ну, я от себя еще хотел бы что сказать, что предприятия наше это руки, как говорится, города, они, которые выполняют всю работу по, по городу. И не хотелось бы, потому что есть такая тенденция какие-то моменты убрать, вывести отдельные предприятия Я говорю, ну, нельзя от, как это, от рук это отрезать пальцы. Когда оно в своем месте кулак это будет единое целое, можно решать любые проблемы. Когда все разъединяется, толку, насколько я понимаю, толку такого общего не будет. Вот. Также хотелось бы соверить руководство и людей, что предприятие будет работать, будет, будет выполнять свои функции. Люди готовы работать и, и могут работать, и хотят работать на предприятии и для блага всего города. Спасибо, Доня. Далее слово было надано міському голове. Я посчитал нужным прийти к вам, с вами пообщаться позитив только высказать вам. Никакого негатива у меня сегодня к вам не будет, однозначно. Я вижу вашу работу, люди в городе видят вашу работу. Какие-то моменты сложности есть в любом коллективе трудовом. То есть дисциплина труда нарушается ну, всегда в любом предприятии. Просто ваша проблема заключается в том, что вы на острие оказания услуг. Вы общаетесь с потребителями. Работники ВОЗОКа не общаются с потребителями. Они там сидят в кабинетах-то и все а вы общаетесь с потребителями. Поэтому, а потребители бывают разные. Андрей Петрович у меня на приемах, когда бывают, то ко мне приходят разные люди, особенно когда полнолуние. Разные люди приходят. Последнее полнолуние из 17,6 людей, с которыми было общаться, ну, он видел, как я общаюсь, в принципе, это тоже люди, мы с ними нормально общаемся. Тем не менее, я понимаю, что вы тоже с такими общаетесь. Я вашему коллективу хочу сказать большое спасибо за работу в этом году. Ну, давайте так, без обид. Первое, вот я вам скажу сразу, человек, который, человек, который, знаете, номинация, человек, который поразил меня трудолюбием, Александр Евгеньевич. Он меня просто поразил, честно. Анатолий. Саша, я... Ой, Анатолий, я, я вам очень благодарен, потому что действительно ту работу, которую вы сделали, причем, я так понимаю, много работы, вы сделали просто бесплатно. Вы не знали, сколько вы сделали всего ламп, на самом деле их 500. 500 ламп вы сделали в этом году. Это вообще люди это увидели, они это знают, я видел, как вы работали, поэтому я вам очень благодарен. Я очень благодарен, я очень благодарен участку благоустройства. Я вижу этих женщин, этих ребят, которые идут с утра, убирая территорию. Я извиняюсь, там, я некоторых просто людей не называю, которые ссорят это, ну просто сидят, как это уже не люди, которые бросают, и вы вынуждены это убирать. И после всех мероприятий, которые были, в городе, ну и украшение города было рок-фестиваля, а только что после рок-фестиваля вы же понимаете, как наши люди наследили. Вам пришлось убирать, этого. там было несколько дней, я знаю, чего это стоило вам. Я вам очень благодарен, людям, которые участвовали в уборке. Следующие люди, это участок, который выполнял работы по ремонту асфальта. Мы стараемся, да, у меня приоритет, честно, я не скрываю. Я житель этого города, я здесь родился, я автомобилист, я закончил Московскую автодорожную аспирантуру, Юракадемию закончил, но я люблю машины, я люблю ездить по хорошим дорогам. Мой приоритет номер один – это хорошие дороги в городе. Худо-бедно, но вы с той техникой, которая, с теми швабрами, но вы сделали, я считаю, качество на дороге. Это лучше было качество, чем облдор делал по дороге на Днепропетровск. Ваше качество лучше было, однозначно. На сегодня хочу вам сказать приятную новость. Первое, я провел переговоры с руководством Восточного ГОКа и с людьми, которые представляют это Восточный ГОК в министерстве. Сейчас дано указание... Вывести из состава основных средств оборудование, которое на Восточном Гуке есть и которое будет использовано для ремонта асфальтобетонного покрытия. Это асфальтоукладчик он в отличном состоянии, это асфальтобетонный завод, но я думаю, пожирой на асфальтобетонный завод замахиваться это еще рано. Асфальтоукладчик однозначно. Я просил: просто дайте нам на город асфальтоукладчик. Вот асфальтоукладчик, два катка, и то оборудование, которое есть. Вот это моя просьба, она сейчас реализовывается, будет дано. Ну, это длин, длительная процедура, вы должны понять. Тем не менее, Таким образом, мы реализуем нашу идею, мы расширяем участок по ремонту авто, автомобильных, дорожных, автомобильных дорог и дорог вообще в городе. На следующий год я хочу выделить, выделим через сессии больше денег на ремонт, в том числе текущий ремонт. Желающих, как я говорю всегда, нет особо, чтобы там очередь стояла ремонтировать дороги в городе или обрезать деревья, или цеплять лампы. Поэтому будете выполнять вы, вы в городе у нас нет, других как вы. Хочу высказать благодарность людей, которые обслуживают в жилой фонд. Да, впервые люди благодарны действительно, это факт. Благодарны за, то, за те кровли, которые делаете, за уборку придомовой территории, за ремонт труб и так далее. Я понимаю, что оборудования практически нету. Значит, есть разные причины, есть причины, там, и не платили вам, вот, ну, хотя предприятие должно, конечно, само увеличивать обороты и так далее. Я очень благодарен гаражу. да у нас? Я очень благодарен гаражу. Очень. То есть, ну просто порадовали говорю, Старика Якова. То есть, то, что я увидел, движущийся автогрейдер рабочий, это просто был шок. Просто молодцы. Антошка, большое спасибо. Вы молодец просто. И коллектив, который там работает, э, ну нет вопросов, действительно. Техника вся в рабочем состоянии была. Я благодарен вашему коллективу, который все-таки осознал, что надо проводить работы по домовому учету. Ну, надо это делать, ребята, потому что люди нас не поймут. Я Андрей Петрович сказал, Андрей Петрович, если вы это не сделаете, просьба, здесь есть представители отдела экономики, наверное, бухгалтерия, просьба, пожалуйста, давайте договоримся, среда или четверг. Мы должны показать, малень... сделать маленькую презентацию. Елена Леонидовна, маленькая, я? да, маленькая, вы поняли меня, о чем я говорю. Да, я понимаю, что еще и будет недоработка, но мы должны показать, что коллектив осознает необходимость идти навстречу потребителям. Все, вот это мы сделаем. На сегодня я хочу сказать, так я вот там смс направлял, уточнял, сколько вам должны. Мы должны за внешнее, за, за внешнее осветление 300 с чем-то тысяч вам. И за декабрь, потому что вы еще нам не дали формы. За ноябрь... <свист> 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 что я могу сказать <свист> значит, чтобы все понимали с Еленой у нас могли быть разные отношения, еще раз, я ее уважаю как профессионала, она призналась мне в любви как адвокату, как профессионалу но в данной ситуации, я еще раз говорю она, я ее уважаю как человека, который стоит горой за коллектив, Андрей Петрович однозначно стоит горой за коллектив поэтому я вам должен здесь заверить, чтобы не было никаких э, слухов, домыслов никаких идей по поводу ликвидации вашего предприятия, преобразования, выделения и так далее, без вашей воли вообще не будет. Это еще, давайте больше к этой теме вообще не возвращаться. Вообще не возвращаться. Потому что это точно так же, как отдел образования. Сейчас давайте сейчас позакрываем школы и так далее. Сейчас давайте выделим то, закроем тот участок. Дальше еще раз. Система работает. Сейчас работает. Все нормально пока. Катастрофы нету. Люди осознают, потребители осознают, что вы нужны. Поэтому я не вижу пока необходимости. Пока мне не докажут, что создание юридических лиц в качестве жеков это приведет к благу такому. Ну докажите мне это. Да, я еще скажу, что это да, или экономия. Пока этого нет. Потом еще раз. Трудовой коллектив, с моих слов. Какие там проекты решения выносят, там кто там хочет что-то, не хочет, еще раз. Я сказал, без вашего желания вы коллектив, коллектив коммунального предприятия. Поэтому ваше мнение однозначно должно учитываться. Вы меня услышали? Да. Поэтому да. ничего не будет. По поводу заработной платы. Давайте так, я тоже могу поплакаться, сколько у нас заработная платы, но я взял тут, сколько получил городской голова за прошлый месяц, чтобы без обиды, чтобы вы понимали, что 5887 это я получил за ноябрь на руки. И, э, и за декабрь 6 387 начальник отдела у нас получает э, 32700 и так далее. То есть, ну просто вы должны понимать, что у нас деньги в исполкоме лопаты не гребут. Мы и государственные предприятия это разные вещи. То же самое и в коммунальных предприятиях. То есть, как правило, ваши работники, если у нас водитель получает там на руки. 1902, то ваш водитель или оператор трактора будут получать больше. Поэтому давайте таким образом, чтобы вы не думали, что мы там гребем. Я понимаю, я не жалуюсь о плане того, чтобы вы не думали, что у нас там стихи денег, и мы все на всех деньгах и вам ничего не даем. Нет. Однозначно этого нет. На следующий год мы запланировали с Андреем Петровичем брать мероприятие. Я реально понимаю, что в городе все крыши отремонтировать одновременно невозможно. Ну, невозможно. Поэтому есть договоренность с департаментом ЖКХ. Да, кстати, по поводу вообще кандидатуры Андрея Петровича, чтобы тоже не было никаких недомолвок. Андрей Петрович в моей жизни вообще появился случайно. Я его вообще никогда раньше не видел и не знал. Руководитель департамента ЖКХ предложил этого человека и, мало того, прислал мне ходатайство письменное со своей подписью о том, что он рекомендует этого человека на конкурс на руководителя. Потому что ну, где-то знакомые были, пересекались с раньше Андрей Петрович и так далее. Никакого отношения я с Андреем Петровичем вообще не знаю. Андрей Петрович участвует в конкурсе, как я все говорю. Давайте желающие участвовать в конкурсе. Нема никого. Нема никого желающих участвовать на конкурс руководителя этого предприятия нету. Я рад, что вы приняли Андрея Петровича, я вам прежде всего скажу. Я рад, что вы его понимаете. Ну еще раз, он не оратор, ну по крайней мере, я думаю, что он порядочный человек и по крайней мере он за вас болеет и за ваш трудовой коллектив. И он вас в обиду не дает, потому что он ходит ко мне тоже нудит за деньги, там, и за все остальное. Я его понимаю, что он защищает ваши интересы. Поэтому договорились. Еще раз, никаких разговоров о поводу ликвидации и закрытия вашего предприятия даже нет и речи быть не может. Речь может идти об увеличении численности вашего трудового коллектива за счет работников, за счет рабочих. Да, это есть такое. И по поводу аварийной службы. Значит, есть идея создать аварийную службу отдельное юридическое лицо. Есть такая идея, вот аварийную службу есть. Но это еще пока обсуждается, как бы так, в кулуарах. Почему? Потому что хотим усилить аварийную службу. Потому что у вас та машина, которая едет, ее можно уже сразу выкидать металлом. Да? То есть желание купить вам две машины. Современные машины, экономия и оборудование. В купили 11 автомобилей. С учетом пропорции численности населения, это где-то в 5 раз. То есть надо где-то 2 машины на наш город. Реально я понимаю. Вот это есть такая идея. Усилить аварийную службу. Будем выделять или не будем выделять, чтобы была единая аварийная служба. Это уже будем думать. Потому что иногда надо будет и кошку с дерева снять, и бабушку с векна снять, и пьяный там здесь лазает. То есть будет комплексная типа 9-1-1. Вот это есть. Возможно, такое будет, чтобы вы были отдельно, самостоятельно и так далее. И вы же понимаете, что вы и ночью работаете и так далее. Единственная просьба на будущее. Поскольку вы находитесь на острие предоставления коммунальных услуг, и общаетесь с разными, в том числе людьми, вы должны их понимать. Люди разные, у того нет настроения сегодня, у того есть настроение, у вас тоже сегодня нет настроения, у вас тоже проблемы, вы тоже люди, естественно. Но в связи с тем, что вы предоставляете услуги, постарайтесь все-таки общаться с людьми, в том числе с разными, толерантно. Все. Потому что иногда вот спичка вспыхнула, и все, искра, жалобы полетели, крики, визги и так далее, а вопрос не стоил и копейки. Вот это у меня будет единственная к вам просьба. Ваш трудовой коллектив хочу поздравить, я считаю, с успешным прохождением года 2016, с наступающим 2017 годом. Ваш коллектив есть, будет, был, и я думаю, еще будет несколько много лет, пока я здесь буду, ваш коллектив будет. Потому что все, когда требуется что-то в городе сделать, вспоминают только вас. Значит, много тут было желающих поучаствовать в конкурсах, он Елена Леонидовна знает, управляющие компании, за управляющей компании – а кроме вас, в конечном счете, знаете как, возвращаются все, кроме тех, кто нужнее. Кроме вас, реально, никого нет в городе. Вы показали себе много лет работы, да, есть сложности, там кто-то прогулял, кто-то где-то выпил, бывает такое. Тем не менее, коллектив есть и коллектив будет. Еще раз вас, ваши семьи, я поздравляю с наступающим Новым годом, желаю вам всего хорошего, прежде чем здоровья, вы бачите, уже не кашляете все. Ваших детей. Я думаю, если мы будем сотрудничать, долу по зарплате у вас не будет. Мы сделаем все, чтобы мы те работы, которые выполняли, мы оплачивали. По, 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 асфальту вообще без проблем. Молодцы, все сделали. Знаете, я привлек деньги предпринимателей 103 тысячи, отработали добросовестно, я сам съездил. Поэтому всего вам лучшего, вашим семьям, здоровья, я говорю, натхнение. Все, спасибо, что вы есть. Спасибо, ребята. Мне очень приятно, что вы действительно сказали нас, потому что эта мысль о ликвидации, она все время ходит, что-то нас, что-то нас что-то нас. Все время без раз, меня. Да, он, да он. без вас, да. И поэтому, значит, слова нашего руководителя города о том, что мы коллективы, мы будем работать, я думаю, что это дает нам, даст нам еще больше такого направления положительного, позитивного в работе, что 17-й год, хоть он идет и сложный, мы сами знаем, но сложный, но мы выдержим и благодаря вашей поддержке. Запланировали деньги на благоустройство столько, сколько никогда не планировали. Да, я знаю. И тогда вы выиграли. Да. была доповедь главы профкому. В этом году мы оздоровили 26 детей. В городских лагерях, в наших лагерях, которые находятся на балансе обкома, ездили дети наши три с половиной тысячи на это израсходовали. Все заявления, кто подавал в городские лагеря, некоторые родители дважды деток отправляли, потому что надо где-то детей летом оставлять, чтобы они не бегали беспризорно во дворах, на улицах, чтобы не случилось никаких неприятностей. Базу отдыха. Готовим. Каждый год мероприятия проводим. Разрешения все берем, дозволы на открытие от пожарников, от водолазов, от всех усюд. В общем, чтобы только работали, база также продолжает работать для наших работников бесплатно. С детьми можно поехать, отдохнуть, взять путевочку, провести выходные, даже в отпуск некоторые люди ездят, поскольку санатории сейчас недоступны особо. Ну хотя мы в этом году, в прошлом году мы вообще никого не оздоравливали, в этом году потихонечку на базе отдыха стандарт. На Азовском море там такая, скажем так, недорогая база отдыха была. Девять путевок мы приобрели. Но опять же, ее выкупили частники. Что будет в следующем году, пока неизвестно. У нас пять человек служило в зоне боевых действий. Все хлопцы вернулись, слава богу, живые и здоровые. Совет ветеранов у нас продолжает работать. 128 человек на учете находится. Ну и тоже эти люди очень требуют к себе внимания, поддержки. видом наказа директора по предприятию была э, создана комиссия, У складі голова комісії запека Павло Володимирович, співголова комісії Нечеперенка Наталя Васильівна, члени комісії, Позирей Олена Леонідівна, сина Валентина Іванівна, Брагін Дмитро Олександрович, Гуль Наталя Петрівна, Слизньова Наталя Володимирівна, Бондаренка, Жанна Миколаївна. Про те, що прове... Значить, склали даний акт про те, що перевір проведено перевірку щодо виконання двосторонніх зобов'язань колективного договору прийнято на 2016 рік. Перевіркою встановлено, що із 181 зобов'язання колдогору виконано 178, не виконано три зобов'язання, в тому числі адміністрацією три. Проспілковим комітетом виконані всі зобов'язання. Перевіривши виконання колективного договору за 2016 рік, комісія пропонує сторонам, які уклали договір, щоквартально проводити аналіз виконання прийнятих зобов'язань. Приймати додаткові заходи по забезпеченню їх виконання у встановлені терміни, щоквартально вивчати проблеми, які виникають у структурних підрозділах підприємства, і узагальнивши їх, виносити на обговорення зборів, конференції трудового колективу для прийняття додаткових рішень до колективного договору, заслуховувати на спільних засіданнях. Праців... Відповідальних працівників, які не забезпечують виконання окремих зобов'язань, приймати до них відповідні заходи впливу, про проведену роботу по забезпеченню виконання зобов'язань колективного договору та вирішення наступних проблем, інформувати працівників підприємства. Комісія вважає, що адміністрація та правком провели роботу по забезпеченню виконання зобов'язань колективного договору. Навмисного невиконання не встановлено. Комиссия пропонует акт проверки выполнения обязательных коллективного договора за 2016 год затвердить. Мы большую работу наш коллектив проделал, чтобы люди поверили в то, что мы действительно работаем. Вы помните, что целый год мы ходили по домам и люди составляли протоколы, выбирали управляющие компании наше предприятия. Это говорит о том, что доверие к нашему предприятию в городе есть. Если 384 дома подписали протоколы о том, что дают право на обслуживание нашего дома, то все-таки 384 дома это действительно дорого стоит. Это говорит о том, что какие бы у нас не были, какие-то не гораздо, какие бы у нас не были некачества, где-то у нас материалов не хватает, где-то мы, может быть, не вовремя на заявку пришли, но и тем не менее, действительно нашему коллективу отдали должное. Как сказал Владимир Васильевич, что мы всегда стоим на страже своего предприятия. Пусть реформированием ЖКХ занимаются те люди, которые специалисты в этом деле. И если специалист докажет экономически, обгрунтовано о том, что да, действительно, пять жеков, пять юридических лиц, это лучше, чем одно жребио. Тогда а, мы скажем за. Уже мы знаем, как мы проходили ритуальную службу и чистомисту. Я ничего не могу сказать. Работают там коллективы, работают. Кому от этого стало лучше? Значит, в конце хочу сказать тоже поблагодарить вас за весь за ваш труд, за то, что ваш труд дает действительно поднимает наше предприятие на какой-то высокий уровень. В городе это не последнее предприятие, с нами считаются, нам люди доверяют, о чем я уже сказала. Дай Бог вам здоровья, благополучия, очень хочется сказать материального благополучия, посмотрим, что будет в следующем году, всегда чего-то ждешь лучшего. Но администрация не сидит на деньгах, и как только какая-то копейка, обязательно будет она в первую очередь направлена на заработную плату. Дай Бог вашим детям, семья вашим здоровья, ну и хорошо провести праздники, и с Нового года опять на работу. Так, слово для защищения проекта постановления конференции предоставляется Антошке Светлане Васильевне. Постановление конференции трудового коллектива. Поставляет. Первое. Работу администрации по выполнению обязательства коллективного договора за 2016 год признать. Второе. Работу профсоюзного комитета по выполнению обязательств коллективного договора за 2016 год признать. Третье. Акт проверки выполнения обязательств коллективного договора за 2016 год утвердить. Четвертое. Проект коллективного договора на 2017 год с дополнениями и изменениями принять и поручить подписать от собственника, исполняющими обязанности директора объединения Полякову Андрею Петровичу, от трудового коллектива председателю правкома Клименко Натальи Николаевне. Пятое. Обязать администрацию объединения обеспечить выполнение обязательств коллективного договора, принятого на 2017 год, принять меры по выполнению невыполненных обязательств коллективного договора за 2016 год, принимать меры по обеспечению занятости работников и повышению заработной платы трудящихся предприятия. Шестое. Профсоюзному комитету обеспечить контроль за выполнением обязательств коллективного договора и защиту социально-экономических прав и интересов работников объединения. Седьмое. Администрации и Профсоюзному комитету в двухмесячный срок провести регистрацию коллективного договора, в двухнедельный срок разработать мероприятия по реализации критических замечаний и предложений работников, высказанных в ходе проведения конференции. Ежеквартально на совместных заседаниях рассматривать ход выполнения коллективного договора два раза в год за первое полугодие и за год на конференции трудового коллектива. Восьмое. Контроль за виконанням постановлення возложить від адміністрації на главного інженера запіку Павла Владимировича і від правкома на Клименко Наталію Ніколаївну пристати правкома. Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у Прайм Тайм.